І просто зараз переходимо до обговорення з нашою першою гостею. Це політичний експерт Олександра Гришміділова. Вітаємо вас у цій студії. Вітаємо Путаємо. за традицію у ранковій студії каналу 112. Пані Олександра, і звичайно ж хочеться розпочати з важливою подією цього тижня. Це відкриття Верховної Ради України, нового скликання саме восьмого, і звичайно ж всі їх здобутки. І можливо, і якісь певні і недоліки ви побачили. Давайте поговоримо з приводу цього. І звичайно ж будемо сьогодні говорити також стосовно комітетів і стосовно подальших прогнозів. За зовнішньою оболонкой и трояндами еще отбывалось? Ну, можно сказать, что первый день, несмотря на пристальное внимание и общественности, и журналистов, скажем так, депутаты находились почти под микроскопом, да, и все следили за каждым их шагом, прерывались на перерывы так же, как и они. То есть ритм почти у всего государства был одинаковый. День прошел продуктивно, мы знаем, что основные ключевые назначения произошли. Это очень важно, потому что э, очень важно, что они произошли синхронно. Я говорю о назначении и спикера, и э, главу Кабмина. Э, потому что э, ходили разговоры о том, что кого из них впервые назначат, скажем так, э, тут э, скажем, та, та сила и будет иметь больший вес. Это конечно, лишь спикериада и коалициата, ну коалициата, да, я разумею, спикериада в истории украинского парламента была? Ну, мы же видим, что даже господин Лешко сказал, что они работают с космической скоростью, mm -hmm. было сказано, цитируя. Не могу сказать, что действительно это так, потому что мы же ну, находимся сейчас в такое время, когда действительно промедление смерти подобное, и нужно было эти решения действительно принимать максимально быстро. Скажем так, Назначение э, главы Кабмина было обязательным условием для того, чтобы э, МВФ дала нам следующий как бы, транш. Поэтому затягивать с этим назначением было просто невозможно. Без главы с, э, парламента с, мы понимаем, что работа точно так же была бы непродуктивной. А сколько очекований такие обличия были? Скажем так, что, в принципе, интриги именно по этим двум назначениям было меньше всего, потому что они были максимально проговорены, они были максимально ожидаемы, и не только в Украине, скажем так, но и международными экспертами. Эти две фамилии обсуждались уже, скажем так, во всеуслышании. А вот с остальными назначениями там интрига все еще нарастает. И до сих пор непонятно ни кто займет кресло вице-спикеров, ни кого мы увидим в Кабмине, ни кто возглавит комитеты Верховной Ради. Поэтому вот как раз тут вот эти, скажем так, не такие публичные, не такие... Панімаємо, а жидаємо лічності. Тут якраз є питання. Пані Олександр, ви якраз зазначили, що якраз вимога міжнародного валютного фонду було якраз угу. найскоріше назначення подібних осіб. Також чи не можемо говорити, що назначення саме таких, як Яценюк та пан Гройсман, чи не було це вимога якраз міжнародного валютного фонду? Ну можна сказати, що допустим конкретно у розкладі сіл Яценюк Гройсман говорив господин Сорос. когда совершенно недавно, как он видит расклад сил, и, скажем так, можно было уже заранее ожидать, что именно эти назначения и состоятся. Потому что ходили разговоры о том, что Турчинов останется на посту спикера, но мы видим, что заключать в одной силе, да, отдавать такую власть, скажем так, было бы нерезонно или нежелаемо. И Запад высказался о том, что нужно уравновесить максимально эти силы. Они были уравновешены. Даже можно сказать, что решение об этом назначении в один день, да, и, скажем так, почти одновременно говорит о том, что эти силы стараются быть максимально уравновешены друг другом, да, и по назначениям, и по времени, и ищут Таким образом, тоже консенсус і от стосовно інформації, прошу вас також її прокоментувати. Що лідер радикальної партії Олег Ляшко може отримати крісло віце-спікера у новому парламенті. А його партія очолити один із комітетів. Про це повідомляє джерело джерело української правди. І от я б дуже просила, щоб ви все ж таки сказали, наскільки це є ймовірним. І є навіть тут вказується, якщо не помиляюсь, то бюджетний комітет мається на увазі. Ні, якщо виходить, що якщо Ляшко погодиться, але він так само може і відмовитись за умови, якщо йому запропонують очолити, дадуть можливість очолити бюджетний комітет ради. Господин Лешко уже неоднократно говорил, что он рассматривает несколько вакантных для себя интересных назначений, как бы он себя видел. В принципе, он сказал, что он доволен был бы и тем, что он является главой фракции. Да? То есть ему этого достаточно для того, чтобы вести законодательную парламентскую деятельность. Но при этом идут сейчас торги, скажем так, идет возможность продать себя подороже. И вот насколько получится договориться, так и будет. Можно сказать, почти с, с, большой уверенностью, что как раз Батькивщина, радикальная партия и самопомощь, они меньше претендуют на назначение в кабинете министров и больше настроены и нацелены на комитеты и на законодательную деятельность. Поэтому именно на этом поле, между этими тремя силами, и будет больше точиться борьбы. Вот, стосовно этого, как раз на кресло первого Віце-спікери претендують і народний фронт, який а, висовуючи Андрія Поробія, а також фракції самопоміч і кандидат Оксана Сироїд. Згідно з інформацією, джерела представники блоку Петра Порошенка очолять 11 комітетів з 27, Народний фронт 9, опозиційний блок. 2. це рекламатний комітет е, рекламатне та комітет з питань свободи слова, який перемінували на комітет з питань забезпечення свободи слова та інформаційної політики. Причому голова комітету зі свободи слова за даними співрозмовника може стати якраз Вадим Рабинович. Я хочу наголосити, що це інформація української правди. Так і от стосовно якраз саме того, щоб продати собі подорожча. Ви сказали, подорожче буде продати себе в якості віце-спікера. Чи все ж таки було ще до якраз бюджетного можна сказати, бюджетного комітету? Ну інакше можна її ще назвати, мабуть, і годівниця покрутитися да там по поруч. давайте рассматривать все-таки специфику каждого конкретного э, политического лидера, а не непосредственно место, на которое он претендует. Относительно харизматичности господина Лешко, ну, тут вопросов нет, он э, актер э, высокого ранга, и требующий сцены. Поэтому, скорее всего, все-таки вице-спикерство для него было бы более органично, он мог бы себя там больше проявить. Хотя вопрос не в том, где бы он красивее, в какой бы оправе он красивее сверкал, как бриллиант. Вопрос в том, где он может быть максимально сейчас в стране полезен. Если смотреть о том, что господин Ляшко очень себя хорошо зарекомендовал в прошлой ради как говорящий максимально правду резко и Выходя на трибуну, он максимально заряжал своей энергетикой э, и парламентариев, э, и общественность. В, в таком плане, конечно, вице-спикерство э, для него было бы более. Принято. Он же требовал в президию, но это такие Ну, лишь бы они, главное, с вилами не бегали У -у -у. по параде, остальное все... і максимально а ефективно працювати. Можна очікувати, як подумать. Ну були такі заявиння, що й перві очіждалось, що в перший день вони будуть. Но, поки ми бачимо, що всі ведуть себе максимально демократично, європейськи, стоїть як раз в тому векторі, як і заявлено. Будемо надеятися, що так продуктивно будуть і дальше працювати. Ну і, можливо, потрібно зараз відірватися для певного історичного Тричного. екскурсу. Так. Поняття коаліції та опозиції в український парламент пройшло 2006 року. Коли вперше відбулися вибори за новою конституцією, яка віддала право формувати уряд в Верховній Раді, а не президенту, три місяці наша Україна б'ют та соцпартія не могли поділити посади. А в підписані зрештою колісійній угоді всі комітети забрали собі. Опозиції регіоналам та комуністам мали дістатися лише посади заступника спікера та перших заступників голів комітетів. Однак після несподіваного розвороту Олександра Мороза коаліцію сформували якраз регіонали, комуністи та соціалісти. Нова більшість була щедрішою. 15 ключових комітетів забрала забрала собі 11 другорядних віддала нашим українцям та б'ютівцям. Посаду віцеспікера теж віддали опозиції. Щоправда, б'ютівця Миколу Отоменка призначили аж через рік. Исследок. І після дострокових виборів 2007-го помаранчеві та синьо-білі знову почали ділити комітети. На цей раз майже по-братськи: 14 комітетів одним і 14 іншим. Причому цього разу опозиції регіоналам, комуністам і литвинівцям дісталося низка ключових, зокрема бюджетних, з питань боротьби з організованою злочинністю і корупцією фінансів та банківської діяльності. Спікер Яценюк майже рік очолював раду одноосібно. А у вересні 2008-го посаду першого заступного. заступника віддали регіоналу Олександру Лавриновичу, а заступника – членові провладної коаліції Миколі Томенку. Дуже важко йшов поділ комітетів і після виборів 2012 року. На той час вже діяла конституція 1994 року і формально поняття коаліції та опозиції та опозиція. 16 ключових комітетів, очолили регіонали, комуністи та близькі до них мажоритарники, зокрема бюджетний, регламентний з питань податкової та митної політики батьківщини удару та свободі дісталося 13. зокрема з контрольними функціями з питань свободи слова та прав людини. Уже раньше за традицией оппозиционеры отримали пост заступника головы Верховной Рады. Ним стал свободівець Руслан Кошулинський. Аби з кожним новим скликанням не битися за комітети, ось уже 10 років говорять про необхідність ухвалити закон про опозицію, який закріпить за неї право на посади. 2005-го на цьому наполягав тодішній головний опозиціонер Янукович. 2006-го – головна опозиціонерка Тимошенко. Останній навіть вдалося добитися результативного голосування, що правда, тільки в першому читанні. А потім вона знову стала прем'єркою. І про закон забули. Він припав пилом у парламентських комітетах. Александра, решим диалоги из нашего эфира. Закон про оппозицию, він досі Вот пор Скажите, пожалуйста, насколько сглаженно, на Ваш взгляд, будет работать данная коалиция? Ну, о том, что они будут работать максимально, скажем так, договорятся, хотелось бы верить. Но есть уже моменты, которые заставляют в этом немножко усомниться. Относительно э, коалиции. Очень важно э, понимать, что мы имеем дело сейчас широкой коалиции, в которой входят пять партий э, из шести э, заявленных. То есть одна не включена. И Именно эта партия оппозиционный блок, э, ну скажем так, должна занимать нишу оппозиции. Но именно в этом моменте очень много недоговоренностей и, скажем так, подводных камней. Сейчас претендуют... Вообще оппозиция должно отходить 6 комитетов да, и вице-спикерства. Ну, хотелось бы, и они этого точно так же хотят. Потому что оппозиция брал... должна брать на себя такую же ответственность, как и как бы, скажем так, партии-победители. Но задача оппозиции контролировать. И именно 6 комитетов, которые должны заниматься контролем действий власти, обычно отходят в юрисдикцию как раз оппозиционных сил. Но не согласны с тем, чтобы оппозиционный блок занял нишу э, оппозиции. И сейчас как раз идут уже депутатские группы, формируются среди мажоритарщиков, среди, э, вот э, сейчас идет разговор о, о хомутыннике, группа хомутынника. да, то есть они хотят на себя точно же взять э, роль оппозиции, и вот на некоторые комитеты тоже претендуют. Также на комитеты, которые должны были бы отойти оппозиционному блоку, претендует и блок Юлии Тимошенко, и самопомощи. В том числе, допустим, очень сильные бои идут за антикоррупционный, или там по борьбе с коррупцией, да, комитет. Очень же важно, кто будет контролировать и следить. Хотя, можно еще отметить такой момент. Мы уже столкнулись, что... Навіть перше засідання ради показало, що ми йдемо не по букві закону, а приймаємо політичні да, рішення. От пані а чи не здається будет? вам дивним те, що а, зараз насправді прагнуть на такі посади, враховуючи зараз дуже пильну увагу самих громадян, і ми вже не говоримо про міжнародне співтовариство, європейський союз і в тому числі і міжнародний валютний фонд. Тобто обов'язків зараз і відповідальність полидеться значно Значит. більше аніж було до того. А тим не менш вони все одно рвуться до влади і. хочет маты эти посады. Почему? Чи не это Я вот хотела бы продолжить мысль, с которой закончила, что может быть более целесообразно на сегодняшний день действительно принимать более политические решения, да, согласно ситуации. И принимать уже как бы и назначения совершенно другие, потому что мы же понимаем, что иногда закон не успевает за той ситуацией, которая происходит Контролировать обязательно должна, конечно, против противоборствующая сторона и оппозиция, но там должна быть ярко выраженная, кто, и должна быть постоянная ротация, да, то есть если мы наблюдаем, что у нас идет полнейшее изменение карты политических партий, да, они между собой все время там, перекрашиваются, меняются, uh -huh. перебегают, можно же сказать, что в принципе даже наша эта широкая коалиция, она тоже будет достаточно ситуативной, ну, еще есть... непонятно, как они будут работать. Есть думка э, политолога, что уже теперешняя парламентская коалиция может изменить свой формат, про это заявил политолог Бондаренко. так само за его словами, нестабильность чека и на кабинет министров. Украина будет идти по пути некоторых парламентов, некоторых парламентских государств, которые демонстрировали нестабильность коалиции и очень часто менялись правительства. Раньше ну, средняя продолжительность жизни одного кабинета министров у нас составляла полтора года вот э, это средняя продолжительность сейчас возможно что будет э, будут кабинеты министров, которые будут существовать по несколько месяцев а может и меньше можно вас початку про коллекциюки может быть и формат новостей? Почему такие самзве не прогноз и прогнозы ну скажем так давайте понимать что мы все равно выбираем э, не царя а батюшку навсегда да это временные э, назначения было уже заявлено, что этот и кабмин, и, кстати, парламент максимально хотят наполнить профессионалами, да, технократами звучат у нас такие термины, чтобы приходили менее популярные политики, но, допустим, люди, которые управленцы и могут быть полезны на своем месте. Вот как раз и в назначении, и в кабмине, и в комитетах должны быть сейчас. И такая идет тенденция на то, чтобы все-таки это были люди, которые умеют там что-то делать. Они приходят туда за своим каким-то шкурным интересом. И вот если по этому принципу действительно будут назначаться главы комитетов, потому что все равно все силы будут представлены, максимально задействованы. Уже все фракции заявили, что они настроены максимально быть эффективными. Вот звучат... Давайте даже смотреть риторику, как это звучит. Это эффективность, да, договоренность. Ну, хотелось бы верить, что все-таки они смогут... Договориться. Насколько надолго будут назначения? Насколько долго будут э, министры на своих постах? Насколько они будут эффективными? Насколько они смогут нести ответственность за свои взятые на себя? Насколько они смогут сформировать эффективную команду вместе с собой? Потому что э, тоже отличие между э, предыдущим кабинетом министром и этим, что министр будет приходить со своей командой. Это же очень важно. Можно я пока... питание. Если мы заговорили про Кабмин. Вчера в Ву Ирины Граченко прозвучала пропозиция, что первое заседание, Каб... ну, что одно заседание кабмину, мое пройти в зоне АТО. Это... Показовый якийсь, крок еще за, за тем стоит. Знаете, я бы не хотела переводить опять в плоскость популизма, потому что уже заявляют... Большинство моих коллег, что многие политики уже с прицелом на местные выборы, которые будут у нас осенью, начинают окучивать свой электорат какими-то громкими заявлениями, какими-то красочными действиями, красивыми ракурсами и картинками. И не думаю, что политики не понимают, что происходит в зоне. То, что они должны чувствовать это происходящее, скажем так, понимать э, картину сиюминутно, это да. Насколько это нужно сейчас, насколько это будет эффективно, будет ли это располагать, лучше бы они принимали эффективные решения, и мы бы зону АТО э, уменьшали, превращали ее в мирное... вы это у нас да, очень важная очень острая тема. Стосовно профессионалов, стосовно зоны АТО и стосовно э, самый посад. Сейчас я хочу это объединить в одно единственное питание, стосовно как раз и командиров, и бойцов из батальонов, их наличаются у новому скликанні было. Ску і ми знаємо, що навіть Семенченко каже, що готовий очолити комітет ради з питань оборони. Ми знаємо, що також він заявив, що і певні комбати також можуть увійти в цей оборонний комітет. Це зі слів, от якраз пана Семенченка, і цитує це джерело українська правда. Я б дуже просила вас прокоментувати, наскільки він є фаховим, наскільки це ось буде дійсно дієво, і чи потрібно взагалі такі надавати посади саме. командиром батальона. А, разделю ваш вопрос на несколько подпунктов. Во-первых, но ну, не в моей компетенции оценивать, насколько может Семенченко занимать такие посты. То, что он а, говорит, что он готов взять на себя ответственность, а, меня не может не радовать, что появилась уже, скажем так, опять в той же риторике слова, а, слова да, что я готов. Мы очень давно не слышали а, о том, что кто-то на что-то готов. И если у нас в государстве есть а, люди, которые готовы взять на себя ответственность в полной мере и быть полезными в стране, это только похвально. О том, что комбаты, практики, скажем так, люди, которые были в АТО, знают его не понаслышке, знают проблемы, близки, они должны обязательно участвовать максимально в принятии решения согласно и территории, согласно и обороны государства. Ну, то есть во всех ключевых моментах они должны учить, ну, быть но можно сказать так, что э, не у всех далеко э, комбатов, кроме практического опыта, они э, хорошие управленцы, они могут возглавить и взять на себя как раз именно большой пласт, который от них требуется как от где-то от министров, где-то от э, глав комитетов и всего остального. То есть будет ли по ним ну, ноша э, посильна, вопрос. Но пускай лучше, ну, скажем так, у них будет возможность, когда есть посыл, глаза горят, и люди хотят быть полезными стране, это нужно обязательно О, скажу, использовать. Он сказала очень важную речь, что здесь на профессионалы это те люди, которые имеют и теоретические знания, которые подкреплены практикой. Так. Мы вчера вам вдячны, что завитали в нашу рассказала. студию. Это была Александра політичний политический эксперт. Всего вам хорошего и... и хорошего дня. Наш эфир